Приветствуем вас, дорогие друзья! Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. Мир вам! Мы вновь у ног Христа изучаем самую драгоценную весть праведности по вере Христа, по вере Иисуса, которая всех должна нас пробудить, очистить, приготовить к славному пришествию Господа нашего и к переселению. Мы изучаем книгу «Стук в дверь» нашего брата Роберта Виланда. И прежде чем продолжить, мы помолимся. Боже великий, мы благодарим Тебя. Благодарим, что мы в числе живых, что Ты вновь собираешь нас. Благодарим, что Ты наш учитель. И мы можем приходить в Твой класс и садиться у ног Твоих. Руководи всем служением сейчас, служи нам, открывая глубину истины Твоей и открывая наше состояние. И прославься здесь и сейчас. И да будет прославлено, Господи, Твое святое имя, Твоя истина и Твоя любовь. А молитва наша во имя Иисуса. Аминь. Мы с вами на главе, которая называется «Назначенное Богом лекарство – золото». Бог сказал в послании к Ладикии, что купить, чтобы мы купили у него золото огнем очищенное, чтобы нам обогатиться. Мы с вами разбирали, что золото – это есть вера, чистая, истинная вера, действующая любовью. Это есть вера Христова. И вера – это прямой результат любви. И вот ее не может быть, пока не понята, не оценена Божья любовь. Вера – это, фактически это результат любви. Это результат принятой нами Божьей любви. И это ответ сердца на любовь Бога, открытую на кресте, и искренняя благодарность за эту любовь. Если вкратце. И когда он говорит нам, что я когда советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, мы с вами говорили о том, что почему купить? А потому что мы должны взамен отдать наше заблуждение. Мы взамен должны отдать нашу слепоту, нашу гордыню, наше самовозвышение и самоправедность. Мы должны отдать то состояние, когда мы говорим: я богат, разбогател, ни в чем не имея нужды. Вот это все мы должны отдать ему. И вот только в этом случае мы приобретем золото огнем очищенное, эту чистую веру, которая есть прямой результат любви и которая действует любовью. Еще. Вера есть сердечное осознание искупления. Я хочу прочитать цитату, которая нам тоже дана в этой книге. Это «Свидетельство для церкви», 4 том, 625 страница. Драгоценная кровь Иисуса – это источник, приготовленный для того, чтобы очистить душу от всякого осквернения грехом. Когда вы решитесь взять его себе в друзья, с креста Христова засияет новый и немеркнущий свет. Подлинное ощущение жертвы и ходатайства дорогого Спасителя сокрушит сердце, затвердевшее во грехе. И любовь, благодарность, смирение проникнут в душу.
Отдача сердца Иисусу превратит бунтаря в кающегося грешника. И тогда послушная душа скажет: старое прошло, теперь все новое. Это истинная библейская религия. Все, что меньше этого, есть обман. И мы с вами разобрали два вида веры. Обычная вера, человеческая или мирская, еще можно ее назвать, да, и Божья любовь агапы. Мы говорили о том, что человеческая вера земная, она все время ищет или зависит, вот, она зависит от красоты, от доброты, от ума, то есть от какого-то свойства объекта, в объекте, так скажем. Но Божья любовь агапы, она безусловная. Она любит независимо, красив ты, умен ты, богат ты, занимаешь какой-то пост ты, власть имеешь ты. Абсолютно. Она любит всех. Она любит и бродягу, и бездомного, и сироту, красив, некрасив, черный, белый, национальности. Для Бога не имеет значения. Он любит безусловно. Второе, держится чувством необходимости, как вот, необходимо любить жену, иначе она не будет мне стирать, готовить. Или дети, надо любить родителей, потому что мы от них зависим, может быть, они нам какие-то подарочки дадут там или хорошее наследство оставят, да? А Бог бесконечно богатый, Он любит только из-за своей благости, потому что Он богат, Ему ничего не надо. И именно Он, будучи богатым, обнищал. Человеческая земная любовь зависит от ценности объекта. Божья любовь агапы создает ценность объекта. И вот здесь мы с вами останавливались, да, и разбирались. Он берет нас, вот такую темноту, ничего не значащих, никчемных, греховных, смертников, да, и делает из нас такую ценность. Мы настолько ценны в его глазах, что он оставил престол, он оставил царские хоромы, чтобы прийти, стать нищим и поднять нас на высоту. Он делает нас ценными. Следующее. Человеческая или земная любовь. Человек ищет Бога. Все ложные религии основаны на представлении, будто Бог эзотеричен, скрывает себя. Спасение таким образом зависит от инициативы человека. Да, человек думает: я вот нашел Бога, я ищу Бога, я должен что-то для Бога сделать, я, все исходит от меня. Но у Божьей любви агапы не так. Не человек ищет Бога, а Бог ищет человека. Именно Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшее. Поэтому спасение наше зависит полностью от Бога. Это Его инициатива. Человеческая любовь, она эгоистична и все время стремится залезть повыше, да? Мы даже это видим в руководстве, как нам пишет тоже брат Секвера, как бы занять место повыше, как бы руководить всеми. Но Божья агапа любовь не такова. Она, наоборот, шагнула вниз. Она пошла на самое дно. И мы видим, и мы зачитывали эти стихи Филиппийцам 2, с 5 по 8, что он уничижил себя, став рабом, и быв послушен до смерти и смерти крестной. То есть Божья любовь пошла на крест ради нас. Человеческая любовь в основе своей
это любовь к самому себе, да, мы говорили, эгоизм. Но Божья любовь является полным отказом от себя. Она ничего не требует, она, наоборот, дает. Не ищет своего, на деле ищет добра другим. Ну и седьмое. Человеческая любовь земная, самолюбивая. И она, когда даже находит, как она говорит, да, что я ищу Бога, когда находит Бога, то она ищет себе заслуги. Вот даже мы читаем, да, она желает бессмертия, как небесной награды. То есть я заслужил, это моя награда, вечность и небеса. И, ну, в основном все религии направлены на это. Мы служим Богу, мы себе заслуживаем награду. А еще можно два слова? Конечно. Здесь даже не заслуживаем. Просто, понимаешь, мы пришли к Богу ради вечной жизни. И мы послушаемся ради вечной жизни. Все это вот, да, ну, как бы заслуга, да, получается. Просто, понимаешь, у нас всегда в голове вечная жизнь. Ну, Бог не хочет, чтобы мы к Нему приходили ради вечной жизни. Вот Он хочет, чтобы мы Его полюбили. Вот такие вот как Он нас любит, вот ни за что. Так и мы, чтобы полюбили Его ни за что. Просто за Его красоту характера. Вот я думаю, что хочет Бог чего. Чтобы мы Его полюбили, вот независимо то, будет вечная жизнь, не будет вечной жизни нам. Будем жить, не будем жить, но чтобы мы полюбили Его за красоту характера. Вот это, я Да, думаю, вот чтобы мы полюбили такой же любовью агапы. да, вот как Он нас. Да, не Как Он нас желающий полюбил, ничего да. себе взамен. Не Да. желая, да, ничего взамен, да. И Божья любовь, мы видим, да, в своем полном проявлении, готов пожертвовать вечной жизнью, даже навеки погибнуть. Вот такой Он любви от нас хочет. Наивысшее ее проявление – это Христос на кресте, где Он умер той смертью, которая для нас равносильна второй смерти. Моисей и Павел являются собой примеры искупленных грешников, которые знали такую любовь агапы. Ну, мы знаем примеры, да, Моисея, который говорит: «Вычеркни меня из книги жизни», и Павел, который готов был умереть, чтобы его собратья приняли и оказались на небе спасенными. Вот такую любовь желает Господь от нас. Но Можно еще два слова еще, да? да, сейчас я закончу, но мы должны помнить, что эта любовь, мы можем ее иметь только во Христе, потому что она не наша, мы такую, мы не понимаем, мы не знаем, у нас нет такой любви. Это любовь только Христова. Да, пожалуйста, Анатолий. Ну так вот, вчера вопрос поднимался, что давало силы Христу вот выстоять на Голгофе. Вот. А вот эта любовь к Отцу и давала ему силы. Вот эта любовь агапы, которая ничего не хотела взамен. Вот она просто любила Отца. Вот он просто любил Отца. Поэтому вот он и отдался в его руки. Ну, он любил вот и все. Отец его вот отвернулся от него, ну, так как он был носителем греха. А он от него не отвернулся. Вот эта любовь агапа, она и давала ему силы. Те же силы даст эта любовь, когда мы вот, как Павел пишет в послании к Римлянам, вроде бы, где он молится, что мы были утверждены и укоренены в Божьей любви. Вот когда мы утвердимся, укоренимся в этой любви, тогда, ну ничто не будет, мы ничего не будем бояться. Мы просто будем любить Бога такой вот, какой нам открылся, как Он есть. И вот это даст нам силы.
эгоизм просто уйдет и все. Спасибо. Спасибо. И я хотела бы сказать, что вот эти противопоставления взяты из книги Андерс Ньюгрен «Агапа и Эрос», страница 210. Ну и давайте пойдем дальше. Здесь мы с вами остановились. С Богом. Эти противопоставления объясняют, почему Иоанн создал свое величественное уравнение. Бог есть Агапе. И кто не любит Агапе, тот не познал Бога. Но всякий любящий Агапе рожден. Всякий любящий Агапе рожден от Бога и знает Бога. Агапе до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда. В Агапе нет страха, но совершенное Агапе изгоняет страх. Боящийся несовершенен в Агапе. Никто не может изобрести или породить такую любовь из человеческого источника. И вот об этом мы должны всегда помнить. Это не наша. Мы не есть источник этой любви. Это любовь Божья. Это Он. Поэтому Он, давая ее нам, или вернее, иметь мы ее можем только в Нем, и Он в нас. По-другому никак. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. 1 Иоанна 4, 7 по 19. И как мы выше читали, что веры мы не можем верить Богу, если мы не приняли Его любовь. Именно понимание Его любви к нам утверждает нас в вере. Мы верим такому Богу, мы доверяем такому Богу, потому что видим Его любовь, которую Он явил. Поэтому Он и говорит, да, будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. Когда мы приняли Его любовь, в нас вот эта ответная любовь, отклик. И мы не можем не любить такого Бога просто. Это было той идеей, которая перевернула древний мир времен апостолов вверх дном. Деяние 17:6. Давайте мы прочитаем. Деяние 17:6. У кого есть Библия рядышком? И кто уже открыл, пожалуйста. Не найдя же их, повлекли Иасона и некоторых братьев к городским начальникам, крича, что эти всесветные возмутители пришли и сюда. То есть мы вот читаем, да, всесветные возмутители. То есть этот древний мир, как мы читаем, они перевернули, ученики. Она перевернет мир вверх дном еще раз, когда церковь остатка постигнет со всеми святыми, что широта и долгота и глубина и высота, и уразумеет превосходящее разумение Агапы Христову. Ефесянам 3, 17 по 19. Без такой Агапы все наши языки человеческие и ангельские все равно, что медь звучащая или кимвал звенящий. Все наши пророчества, знания и вера, двигающие горы, суть ничто. Самообман, к которому мы склонны, настолько ужасен, что мы можем раздать все имение и отдать тело на сожжение, но все же не иметь подлинного побуждения Агапы. 1 Коринфянам 13, с 1 по 3. Это, кстати, и есть ладикийская теплость.
Она могла бы сохраняться тысячи лет, и дело Божье так и не было бы завершено. Видим, да? Вот, видим, что есть теплость. Вот чем хвалится церковь? Да? Чем хвалится церковь? Своими делами. Да, даже горы двигает. Посмотрите. Знание есть, пророчество есть, и вера, которая двигает горы, есть. Но без любви это суть ничто. Поэтому вот это все есть, и что это народ Божий? Он хвалится этим. Написано, да, без такой любви наши языки человеческие и ангельские все равно, что медь звучащий или кимвал звенящий. Вот что происходит. Вот это вот похвальба, вот это служение, вот эти вот, ну, я не знаю, все, что происходит, это просто вот день-день медь бьется об камень, и все. Вот для Бога это так. И действительно, да, даже написано раздать все имение, отдать тело на сожжение, но все же не иметь подлинного побуждения агапы. Вот это и есть теплость. Вот это и есть состояние «я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды». И именно из этого состояния Бог хочет нас вывести. Еще есть у кого сказать? У кого какие мысли? Идем дальше. В то время, как все нехристианские религии и отступническое христианство обращаются к человеческой эгоцентричности и неуверенности в будущем, апостолы толковали Евангелие, апеллируя к совершенно иному. Павел, например, начинал свою проповедь с объяснения не человеческой нужды, а того, что сделал Бог. Когда я приходил к вам, я рассудил быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и причем распятого. 1 Коринфянам 2, с 1 по 2. Ибо я первоначально проповедовал вам, что и сам первоначально принял, то есть, что Христос умер за грехи наши. 1 Коринфянам 15:3. Результатом было развитие в сердцах слушателей истинной веры. Павел приводил в пример самих галатов, чьим откликом было наставление в вере. Галатам 3, с 1 по 2. Подлинное сердечное осознание того чудесного креста, на котором умер Царь славы. Вот как раз-таки, как мы выше с вами читали, изучали, проходили, да, когда галаты услышали эту истину, это Евангелие, эту благую весть, когда они услышали, как апостол Павел говорил им, что Христос умер за ваши грехи, вот и увидели эту любовь, их сердца откликнулись. Это был сердечный отклик, это была подлинная вера, обретенная в новозаветнем оправдании по вере. Это, кстати, и есть в действительности весть третьего ангела. Вот что ждет Бог от каждого адвентиста седьмого дня. Он ждет от каждого, называющего себя христианином, учеником Христа. Вот этот сердечный отклик на его любовь, на его благую весть, на то, что он сделал во Христе Иисусе. Вот она, новозаветная вера, вот она
понимание вечного Евангелия. У кого есть что сказать? И весть третьего ангела, потому что мы читаем здесь терпение святых, соблюдающих заповеди Божьи и имеющие веру Иисуса. Или вот вчера у нас брат Василий, там другой перевод, вы не помните, как он говорил? Вот я не помню. В другом переводе, как это было. Не помню, не найду сейчас. Вот, нашла. Соблюдающие. Что? Соблюдающие веру Иисуса. Что-то я помню так. Да. И, значит, здесь терпение святых или непоколебимая выносливость. Вот. Непоколебимая выносливость или полная доверенность, да? Соблюдающие заповеди Божьи и веру Иисуса. И мы вчера вот еще, кстати, разбирали соблюдающие заповеди и соблюдающие веру Иисуса. И помните, слово «соблюдающие» — это лелеющие, хранящие, охраняющие, заботящиеся. То есть так же, как Адам и Ева заботились о саде Эдемовском. Помните, да? Так вот, эта вера есть, она уже наша. А это вера Иисуса, потому что в Иисусе мы ее имеем. А ее надо просто блюсти, лелеять, заботиться. Так вот, непоколебимая выносливость, да, детей Божьих, которые соблюдают заповеди и соблюдают веру Иисуса. А еще есть такой перевод «прилепляются», вот, которые прилепляются к заповедям и прилепляются, прилеплены к вере Иисуса. Вот так вот. Идем дальше. Так, сердечный отклик – это подлинная черта веры, обретенный в новозаветном оправдании по вере. Поэтому такое оправдание по вере ведет к послушанию всем заповедям Божьим. Свидетельство для проповедников, 92-я страница, включая охотное принятие истины о субботе. Конечно, суббота – это 4-я заповедь. Тот же перст, который писал «не убей», тот же перст, который писал «возлюби Господа всем сердцем, всем помышлением и всеми силами своими», тот же перст написал «помни день субботний» или «соблюдай день субботний». Да? Агапа есть исполнение закона. Вот, видите, любовь есть исполнение закона. Любовь агапы есть исполнение закона. И всего закона, а не только выборочно. Потому что нарушение одной заповеди есть нарушение всего закона. Истинная христоцентричная мотивация служения и послушания проявилась в освежающих призывах вестников 1888 года, в отличие от почти полного вымирания ее в наши дни. Слава Богу, она начинает появляться снова. Алонзо Джонс говорит: «Я слышал рассказ о человеке, который выразился о миссионерской работе примерно так. О, я должен работать больше, а то в моем венце не будет звезд. Я должен делать больше, а то у кого-то другого будет больше звезд, чем у меня». Прекрасный мотив, не правда ли? У того, кто трудится за звезды в венце, чтобы у него было больше звезд, чем у кого-то еще, вообще никогда не будет никаких звезд.
Это неверный мотив. Ничто, кроме любви ко Христу, не является верным мотивом. Единственный мотив, и мы вот чуть выше об этом говорили, да, вот вместе с братом Анатолием, что единственный мотив, который Бог желает, чтобы мы имели, это безусловная любовь к нашему Господу, ко Христу. Подумайте, братья, если мне выпадет счастье и радость попасть в то блаженное место, и Спаситель вручит мне венец, вы думаете, я смогу, стоя перед Ним, надеть на себя этот венец? Вы думаете, я смогу стоять перед своим Господином и смотреть на следы от гвоздей в Его руках и видеть следы от терновых шипов, пронзивших Его чело? Вы думаете, я смогу принять из этих рук венец, который должен быть водружен мне на голову? Нет, нет. Я бы захотел низко склониться у Его колена и возложить его на Его голову, ибо Ему принадлежит сила и слава. Да будет Ему вечная радость, а я да увижу Его славу, и я буду доволен. Вот она, любовь Агапы. Она не желает себе ничего. Она желает прославить Господа, прославить Сына, так как Сын прославляет Отца, а Отец Сына. Я совсем немного думал о своем венце, но я думал, что если я смогу добавить один луч славы к свету Его лица, Его с большой буквы, один луч радости к челу, пронзенному шипами, что если я смогу добавить один отблеск радости к этому лицу, тогда моя радость будет полной. Да будем мы пленены любовью ко Христу. Братья, если наше сердце будет устремлено ко Христу, нас не будут больше беспокоить мысли о звездах в нашем венце, ибо наше спасение будет надежным, и наша радость полной. Он хочет, чтобы мы трудились. Так давайте же трудиться, движимые этой любовью. Конец цитаты. Проповедь 24-го. Да, это проповедь за 24 сентября 1888 года, Окленд, Калифорния, с 1863 по 1901. Это папка рукописей и машинописных текстов архивы Генеральной конференции. Вы посмотрите, в архивах Генеральной конференции все это есть. Все это есть. Все эти замечательные проповеди и цитаты есть. Это тот источник, который оросит иссохшую церковь адвентистскую. Но почему-то так это все и остается в архивах. Продолжаем. По цитате Джонса, которую мы только что прочитали, есть ли что сказать? Конечно, цитата замечательная. Видно, написано просто Духом Святым. Идем дальше. Для нас болезненно видеть полный контраст мотива в этом обращении с тем, который так популярен в наши дни. Мы любим петь «Много ли будет звезд в моем венце?». Многие наши гимны и евангельские песнопения так далеки от новозаветной религии, как богословие Августина, которое сформировало основу средневекового благочестия. Процитированный гимн был написан в 1897 году. Это церковный сборник гимнов
номер 626 и иллюстрирует отпадение от новозаветной агапы, которое началось в древней церкви и так и не было должным образом исправлено. Задолго до того, как истинная суббота была заменена воскресением, наш Господь обличил ангела Ефесской церкви: «Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь агапы твою». Откровение 2:4. Мы поверхностно полагали, что это своего рода романтическое охлаждение, истолковывая первую любовь в смысле наших собственных эмоциональных переживаний. Но наш Господь здесь говорит не о сентиментализме. Сатана больше всего ненавидит новозаветное понятие об агапе, представляющее собой полную противоположность его философии жизни. Поскольку это такой принцип, который эффективно разрушает его преданность самому себе. Агапе стала первой целью его нападения на древнюю церковь. Труды отцов документируют истинность упрека нашего Господа ангелу Ефесской церкви. Подобно термитам, которые украдкой копают ходы глубоко изнутри, идеи язычества начали проникать в древнюю церковь. Первой было представление об эгоцентрической любви эрос, как альтернативе новозаветной агапы. Чтобы заменить подлинную христоцентрическую мотивацию эгоцентрической, замена субботы воскресением никогда не смогла бы найти поддержку у древних христиан, если ранее не было бы заложено основание путем искажения истинного представления о любви. Римское католическое богословие, говорит Нюгрен, основано на слиянии двух идей. Цитата из Агапа и Эрос. Августин был отцом-богословом, который осуществил это изменение и вел его вместе со своими идеями детерминизма, предопределения и первородного греха. Свое новое представление о любви он назвал «харитас», по-латынски «каритас». Откуда произошло английское слово «милосердие» «charity», которое создало так много путаницы в Библии короля Иакова, где им попытались перевести слово «агапе». Средневековое представление практически затмило Божью благодать. Некоторое время Лютер пытался разрушить этот синтез и вернуть агапе. Но после смерти Лютера его последователи вернулись к извращенному понятию, так как не могли отказаться от учения о естественном бессмертии души. Практически все церкви, без значимого исключения, унаследовали эту путанную идею о любви вместе с соблюдением воскресного дня и естественным бессмертием души от средневекового католичества. Некоторым из их руководителей, наверное, почти раздирает душу стремление вернуться к чистым новозаветным истинам, но они пока не видят пути к этому. Где бы мы ни находили идею о естественном бессмертии души, обязательно там же найдется и эгоцентричность, как преобладающее представление о любви. Это настолько отлично от новозаветного понимания о любви, насколько воскресенье отлично от субботы.
Но мы имеем дело с изощренной подделкой. Учение о естественном бессмертии души – это тот флаг, который предупреждает нас. Здесь вы не найдете подлинного понимания вечного Евангелия о праведности по вере, потому что не может быть правильного представления о новозаветной вере, которая не согласуется с очищением святилища. Это одна из настоящих причин того, что Эллен Уайт предостерегала об опасностях этой тонкой ошибки. Крайний спиритуализм – это ложная праведность по вере. Служители популярных церквей не могут успешно сопротивляться спиритизму. Им нечем защитить свои стада от его зловещего влияния. Большая часть горьких плодов спиритизма лежит на совести современных служителей церкви, ибо они попрали истину ногами своими и заменили ее баснями. Они пересказывают с кафедр ту проповедь о бессмертии души, которую сатана сказал Еве: «Нет, не умрете». И люди принимают эту ересь как библейскую истину. Но она лежит в самом основании спиритизма. Свидетельство для церкви, том 1, страница 344. Ну, давайте мы здесь остановимся. Мы с вами сегодня больше читали. Не было, особенно во второй части, много размышлений, рассуждений. Но как бы мы прочитали материал, и давайте будем размышлять. У меня вот такой вопрос. Вот эта вот истина о бессмертии души, мы читаем, она лежит в самом основании спиритизма. А мы знаем, что в последнее время спиритизм очень-очень-очень будет распространен и поднимет голову. И мы, кстати, это сейчас уже замечаем эти вещи. И вот через вот эту как раз-таки ересь, ну так можно сказать, да, бессмертие души, сатана и уводит, и увел, можно так сказать, все протестантские церкви на путь, ну, можно сказать, католицизм. Поэтому вот отпавший протестантизм и протягивает, и уже протянул руку католикам. Но мы дальше будем с вами изучать, будем продолжать изучать, потому что вот изучая вот эти все отступления, мы можем видеть, что здесь учение новозаветнее, да, учение любви Агапы полностью искажено. Полностью искажено. Если у кого-то есть что сказать, пожалуйста. Ну, вот, я хотел бы еще два слова. Вот, когда слушаешь, вот, размышляешь, то агапа – это и есть вечная жизнь. Это и есть вот Бог, это и есть вечная жизнь. Потому что Бог есть агапы. И вот, когда мы читаем в 39-м псалме, Христос сказал: «Вот иду исполнить волю Твою, Боже мой, и закон Твой у меня в сердце». А закон – это и есть любовь агапы. Потому что агапа есть исполнение закона, да? Если закон в сердце, значит в сердце агапы. И вот с этой вот агапы он пришел на землю. И мы видим, что ничто не могло удержать его. Ну, ничто не могло как-то победить вот его, ничто.
мы видим, что вот агапе и есть вот вечная жизнь. Поэтому, когда мы будем познавать эту любовь агапе, она производит в нас, она, между прочим, имеет и творческую силу. Вот она меняет сердце. Когда мы взираем, вот как Павел пишет, на славу Господню, то есть на эту любовь агапе, на Бога, на характер Его, то она производит в нас новое сердце, меняет новое сердце. И вот это единственный путь освобождения от греха. Единственный путь. Здесь и умирает наше «я». В этой любви умирает наше «я». Спасибо. Спасибо, брат Анатолий, слава Богу. Ну, давайте мы в конце помолимся. Анатолий, ты помолись в конце, пожалуйста. Наш Господь, как мы благодарны Тебе, что Ты открываешь нам эту любовь. И насколько она обличает нас, вот эти откровения, эти истины. И мы видим себя такими нищими, такими немощными, такими никчемными, не имея вот этой любви. И иногда хочется впасть в какую-то вот, ну, даже в депрессию. Но когда смотришь на себя, смотришь на твою любовь, вот на твою любовь, настоящую любовь, то понимаешь, что ты не оставляешь нас. А наоборот, ты призываешь смотреть на тебя, наполняться этой любовью. И тогда дух воскресает, и появляется жизнь, и радость жизни, Господи. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты так нас любишь. И так желаешь, чтобы мы имели жизнь, имели вот эту любовь агапы, которую мы, конечно, еще не понимаем. Господи, и мы верим, что Ты будешь благословлять, и будешь открывать, и будешь менять наши сердца. И в конце концов, эта любовь заполнит нас. И тогда наш эгоизм, наше «я», он просто умрет в этой океане Твоей любви. Помоги нам, Господи, верить в Твою любовь, взирать на нее. И купаться в этой любви. И я за все Тебя благодарю. И остается только благодарить. Все за Твою великую жертву Иисуса Христа. Аминь.